2024 года в городе Атбасар в 4 часа 58 минут был обнаружен перелив в земляном вале на реке Жабай, после чего по тревоге был поднят весь личный состав гражданской защиты. Незамедлительно были включены все системы имеющиеся оповещения. Проводятся мероприятия по эвакуации населения, также по защите объектов и жилых домов. В настоящий момент также проводится откачка воды с помощью мотопомп.